Всем привет! И как я говорила, что сейчас сниму такое мини-видео, как я буду снимать, типа когда, где и что. Я уже говорила, что вот в понедельник я снимаю, то есть сегодня я снимаю одно длинное видео и одно короткое, вот это. Во вторник я не знаю, я либо сниму одно видео, либо короткое, либо шортс. Я еще не определилась. Но либо длинное видео, либо шортс. Знаете, одну неделю шортс, одну неделю видео. Например, вот так вот. В среду, получается, видео. Четверг шортс, либо короткое видео. Когда, получается, пятницу длинное видео. И в субботу либо длинное видео, либо шортс. Там уже посмотрим. И в воскресенье, я не знаю, либо очень один влог моего дня, типа. Или персонажа. Либо уже давайте решать в комментариях. Что еще хотела сказать? Да, я говорила, снимала одну серию с одной девушкой, где, типа, она выходит замуж, и все. Я ее исключаю из списка, и она перенравилась. Вот так вот. Ее лучше не будет. Будет только семья Лия и Джон, Лера, Кира и Даша, Влад, Лола и Лили. Это питомцы Влада и Вари. Вари? Да, Вари. Или Даши. Пусть будет Варя. Варя. Да, все-таки определились. Это будет Варя. Я сперва выпущу вот это видео, а потом уже после этого видео Вари и Влада. Кто смотрел или смотрит «Сказочный патруль», меня поймут. Я не понимаю, почему они еще не вместе, но окей. Что еще хотела сказать? Вот я еще думаю, может переехать в этот дом. Что вы думаете? Вот, да. Вот эта девушка, которая говорит сейчас, это Варя. Да, Варя. Так вот. Либо это... А как ее зовут там? Варя? Да, Варя. Я думала, что ее зовут Даша. Вот она Варя, и ее парень это Влад. Окей. Как думаете, пишите в комментариях, переезжать мне в этот дом, либо его перестроить и тоже здесь жить? Вы пишите в комментариях. Я думаю, может переехать, то я сейчас в отпуске на Мальдивах. И как-то там посижу 2 дня. Вот сегодня я сходила в аквапарк. Завтра на пляж. И послезавтра уже весь день просидим в номере. Что будет слишком жарко. Вот такой вам мини-спойлер. И уже вечером вылетим обратно в наш дом. Так, напишите в комментариях, переезжать мне здесь или нет. Сейчас после этого видео выйдет другое, там где я хожу, типа в аквапарк. Ну и на этом все. Всем пока. До новых встреч. Всех люблю, обнимаю и целую.